Меня зовут Оля Иванюк-Долженко, я психотерапевт и онлайн-терапевт, работаю и практикую с 2011 года. Оля, как ты попала в профессию? Как я попала в профессию? М -м -м. Ну, я, правда, долго определялась. Был некий период, э когда я заканчивала обучение в школе и определялась, кем же и что же я хочу делать. Я больше склонялась, скорее даже к хореографии, к танцам. Я как-то больше так думала, что вот ну вот туда. Но я люблю наблюдение, я люблю людей, я люблю отношения, как-то в этом пребывать. И мне всегда было очень интересно, ну вот эта такая наблюдательная позиция, исследовательская понять для себя про себя, ну и понять, как это вот вот в мире в внешнем происходит. Очень благодарна маме, которая меня поддержала на определенном периоде. Все-таки да, ну Оль, хочешь психологию. Давай эти психологию. Возможно, еще первый год я так немножко сомневалась, потому что, ну, там было, да, первый год в обучении, он такой довольно много теории, много не, не о психологии а вот этих всех общих знаний, вот. Но потом кайфовала в процессе, когда можно было там приобщаться к разным. Учреждением, приходить и смотреть, как это там работает. В каком направлении ты работаешь? Расскажи простыми словами. Хорошо, я работаю в направлении гештальтерапии и телесно-ориентированной. И, собственно, это э, таких э, направлений, которые вот, помогают подбирать мне тот инструментарий в работе с собой, с клиентами, для того, чтобы работать с эмоциями, работать с осознаванием, работать с телом, поскольку это очень хороший такой индикатор собственных переживаний, для того, чтобы получать целостную картинку, и целостный процесс. Процесс встречи человека с самим собой признание какой-то самоценности для того чтобы а, помочь увидеть те разные стороны те вытесненные стороны которые теневые и собрать в цельную картинку когда человек может опираться на две ноги с какими темами, ты хорошо работаешь? А, с какими темами? Наверное, темы, которые отношенческие, они мне близки. Темы, которые про личностную какую-то такую самоценность, принятие себя. Это то, наверное, с чем я пришла в терапию. Детско-родительские темы. Ну, поскольку я мама, и правда есть в этом опыт и на это притягиваются. Темы, которые мне еще интересны: темы ресурсности и опорности. Я вижу, что это ну, действительно как-то ну, получает тоже отклик, когда мы работаем про ресурсы про опоры, да, про признание себя разности и про свободу. В этом всем как раз да, для меня про свободу проявления себя и кайфования от жизни. Это те темы, в которых я иду, поддерживаю, вот, ну, наверное, более так концентрированно. Еще важная тема — это тема привязанности. Она очень созвучно с отношенческими темами, так или иначе, поскольку это там проявляется. Начала работать с темами расстройства пищевого поведения, ну и, безусловно, когда можно до каких-то осознаваний доходить телесными проживаниями. Ну, безусловно, в этом, с этим можно работать в онлайне, но лучше все-таки преобладать в оффлайновом режиме, и это тоже очень ресурсная тема. Что для тебя психотерапия? А, ну, это такая уже довольно неотъемлемая часть моей жизни. Да? Это ну, моя важная идентичность во мне. Безусловно, что на эти знания о себе и на этот взгляд я много опираюсь в жизни. Но это не означает, что я там живу, исходя из вот этих всех там, терапевтических моментов, феноменов и так дальше. Она точно позволяет мне ну, как-то полноценнее жить. Я опираюсь на те знания о себе, как я строю отношения, как я воплощаю свои желания, как я двигаюсь, развиваюсь, ну и, собственно, вообще то, что я делаю. Поэтому терапия для меня — это ну, какая-то такая база, что-то, что дает мне силу. А, но, ну, безусловно, это то, что и дает мне воплощать себя как терапевта, профессионала, да, но ну, насыщаться вот этой частью своей жизни. Вот какой саундтрек я бы заканчивала фильм о себе? Ну, сейчас меня особенно отзывается по динамике переживаний, чувствительности трека «Дахибрахи», «Унки» и «Катя Чили», «Голос воды».